Сам по себе храп не опасен, ведь это всего лишь неприятный звук. Однако зачастую он может быть симптомом очень серьезного заболевания – апноэ сна, кратковременной остановки дыхания. Происходит это из-за чрезмерного расслабления мышц гортани и ротовой полости. При этом весь организм испытывает острую нехватку кислорода. Сон становится поверхностным. То есть в результате он не высыпается, у него развивается дневная сонливость, утомляемость, ощущение утром так называемого неосвежающего сна, разбитости. И, в общем, в итоге работоспособность снижается, и со всеми, так сказать, вытекающими отсюда последствиями. Снижается внимание. Исключить или, наоборот, подтвердить синдром апноэ можно с помощью полисомнографии, полного ночного исследования сна. Для этого на пациента надеваются специальные датчики-электроды, которые собирают все данные о стадиях сна, деятельности головного мозга и сердечно-сосудистой системы. Затем вся информация фиксируется и анализируется специалистом. Известно, что храп опасен именно из-за апноэ, то есть периодических остановок дыхания. Но не все осознают глубину этой проблемы. Вот сейчас мы посчитаем. В среднем одно апноэ продолжается где-то секунд 30. Храпун со стажем за ночь прекращает дышать где-то раз 400. Умножим 30 секунд на 400 раз. Это получится 12 тысяч секунд. В часе у нас 3600, это 3,5 часа приблизительно. Представляете? 3 часа не дышать. Для того, чтобы выявить, где именно происходит сужение дыхательных путей и выбрать оптимальный метод лечения, проводят слип-эндоскопию. В ходе исследования пациента вводят в неглубокий наркоз, близкий к обычному сну. В этот момент, когда он начинает засыпать, он начинает храпеть, мы отмечаем у него спадение дыхательных путей при помощи специального гибкого эндоскопа, который проводится через нос, и, соответственно, мы регистрируем уровень. В случаях обычного несложного храпа, а также при легкой степени апноэ в мягкое небо пациента можно ввести специальные имплантаты, которые приведут к уплотнению мягких тканей, а следовательно к уменьшению вибрации стенок глотки во время сна. Имплант устанавливается просто механическим выдвижением вот этого, кстати, поршня. Иголочка вводится в толщу мягкого неба, и затем при помощи выдвижения этого поршня двумя кликами, так называемыми, имплант вводится в мягкое небо. Как правило, процедура имплантации проводится амбулаторно. Однако, если у пациента помимо храпа есть жалобы на затрудненное носовое дыхание, то установку имплантатов совместят с операцией по исправлению перегородки носа.